тебе. Выключай ноутбук. Мама! Да все, не Выключай, сука, ноутбук, а мне не надо это. Все, я больше не буду. Выключай, сказала. Выключай ноутбук, или я тебя задавлю, сука. Все, я больше... Выключай ноутбука, сука. Я больше молчу и все, ничего не 5 буду. часов выключишь, тебе ж его не возьму. Хорошо. Ты, блядь, ну, сука ты африканская. Я тебе сказала, 5 часов выключишь, больше ты не возьмешь. Без проблем, хорошо. Сволочь ты, блядь. Дебила, блядь, кусок ненормального. Помешанного. Уроки, сука, мучай, я тебе сказала на завтра. Мама, мне 80 рублей России задонатили. Выключай.